Добрый день, дорогие друзья, почитатели таланта Айнура Фатихова. Мы находимся в моем кабинете средней специальной музыкальной школы, где учился Айнур Фатихов. Меня зовут Махней Николай Иванович. Айнура привели в 6-летнем возрасте ко мне, одаренного молодого человека, который уже начинал на маленьких гармошках, маленьких баянах. Из первых звуков его я сразу понял, что это будет очень талантливый, очень известный музыкант. Становление прошло идеально, правда, он немножечко долгое время привыкал. После каждого урока он все время приходил ко мне в кабинет, чтобы я отвел его на следующий урок. Постепенно он привык к учебе, и началась действительно серьезная творческая работа. Самое первое его выступление было в 3 классе, где на международном конкурсе в Санкт-Петербурге он завоевал 3-е место. Это было начало его творческой карьеры как музыканта. В жюри сидели очень известные люди с Москвы, Питера, с Финляндии. И он был удостоен, 3-е место тогда получил. Дальше потихоньку, полегоньку освоилась, увеличивалась программа, разрастался репертуар. После этого конкурса, кстати, могу отметить, что он был в новых именах, стал стипендиатом в 1993 году, стал стипендиатом программы «Новые имена» Международного фонда. Дальше, 1994 год. Различные выступления, не только по Башкирии, не только по ближайшим республикам. То есть мы уже начали готовить программу для поездок. Если по годам вспоминать, я, наверное, напомню, было очень много всего, это можно рассказывать очень долго, но я напомню, наверное, самые только основные, крупные. 1997 год. Самый крупный. Кубок мира. Город Райнах, Швейцария. Он выступал в группе до 15 лет. Но по приезду почему-то у нас оказалось так, что 2 группы объединили, и мы выступали до 18 лет. И он стал 7-м. Если бы была группа до 15, мы бы стали, очень высокое бы место заняли. Но раз нас объединили, там все-таки были взрослые детки. После этого сразу сольный концерт. Единственный человек в 15 лет в спецшколе дал первый сольный концерт, ровно часовая программа. Было очень большое количество людей, полный зал. И с этого момента, вот с 15 лет, он и до этого сцены никогда не боялся, он до этого никогда с удовольствием, с радостью выступал. Но он выступал немножко на других концертах, а тут вдруг классическая музыка, которая что мне в нем нравилось, он с удовольствием играл и народную музыку, и классическую музыку. Совершенно одинаково. С большим подходом к этому вопросу, в смысле классики и к народной музыке. 1999 год. Мы решили участвовать в республиканском конкурсе, где он завоевал гран-при. Это, наверное, один из самых сильных был конкурсов за последнее время, проводимых в Башкирии. Выступали очень сильные музыканты, но там Айнур забрал гран-при. Дальше следующий год. Международный конкурс Санкт-Петербург, где известный очень музыкант,
композитор Вячеслав Анатольевич Семенов отдал ему первую премию. Долгое время с ним занимался мастер-классом, очень радовался ему и всегда интересовался о его дальнейших успехах. Много концертов было и с Ильдаром Ахтямовичем Бегаевым, который на БМе руководил национальным оркестром. С ним были исполнены несколько произведений. Эрбет и классические произведения. В 2000 году на проходящем в Уфе международном конкурсе струнных инструментов он играл на открытии конкурса. Играл на баяне скрипичный концерт Чайковского, переложение. Блестящий, это было одно из сильнейших вообще выступлений, после которого его не отпускал зритель, 3 раза выходил на поклон. В 2001 году он закончил спецшколу и поступил в Академию искусств. А закончил он спецшколу единственным. Мы устроили его государственный экзамен в виде концерта. В Шаляпинском зале он сыграл 2 отделения, что это было очень престижно в то время. Все играют по 3-4 произведения, по 5, а он сыграл 2 полных правных отделения и получил 5 с плюсом на государственном экзамене в виде концерта в Большом зале Шаляпина. После этого нас объединяла не только дружба, но уже как папа его, Халид, называл меня вторым отцом. Его работа, его творческая жизнь, я был всегда в ее курсе. Что-то он аранжировал, что-то исполнял новое, что-то писал. Постоянно были в творческом контакте. Я всегда следил за всеми его выступлениями. Мы хотим обратиться, по этому решению к правительству о присвоении его звания посмертно. Если есть такая возможность, но это индивидуум, о котором можно, все говорят, что вот как это после смерти, чего. Этот человек всегда останется в наших сердцах, и он сделал столько, и мы его просто никогда не забудем. Посмертно нехорошее слово, он всегда рядом с нами. Это гордость Республики Башкортостана и даже России.
Дорогие друзья, поклонники таланта Айнура, я думаю, он всегда в нашей памяти останется. Все равно рано или поздно, то там в одном месте, то в другом месте, то в Ютубе, то где-то еще появляется то, что он хотел сделать и не доделал до конца, но часть, хотя бы даже частями, но оно появляется. Все-таки память о нем жива. И спасибо, что помните, любите и смотрите все его выступления. Всего хорошего, до свидания.